Итак, Людмила Григорьевна, тема важная и актуальная. С 1 января 2013 года вступил в действие закон Украины о занятости населения. Что нового он принес, собственно, на рынок труда? Знаете, такие вот есть противоречивые разговоры идут. Сейчас обсуждали этот закон. Мы действительно он вступил в силу с 1 января, и мы с ним столкнулись как вот на районном уровне очень быстро, оперативно, нам не было времени там раздумывать. Поэтому я хочу сказать, что действительно закон прежде всего он направлен на содействие эффективной занятости населения, на прежде всего на стимулирование для работодателей новых рабочих мест, это на уменьшение безработицы. И э, столкнулись мы с тем, была проблема и сложность в внедрении в жизнь этого закона, потому что не было подзаконодательных актов. Вот с апреля месяца уже вступили в силу подзаконодательные да, акты. Это по общественным работам, это по стажировке, это вот сейчас по выдаче ваучеров, по единому взносу значит, ждем вот неформальное обучение. Очень много инноваций в новом законе. Закон прежде всего направлен, ну, наверное, на более получение качественных услуг для работодателя и упрощенная система обращения в службы занятости людей, ищущих работу. Вот если можно расшифруйте, если вот действительно приходится сталкиваться к тому, что э, работодатели, ну так, с опаской относятся, я не знаю, там, к работе, к сотрудничеству с государственными структурами вообще, ну, с центрами занятости в том числе. Чем вы стимулируете вот это общение, ну и, собственно, полезное для людей, для родовых граждан сотрудничество? Вот, вот сейчас есть, значит, компенсация единого взноса. Раньше вот работодатели мы работали на таком уровне, дотация. Дотацию брали с удовольствием, брали на э, дотацию социально незащищенную категорию людей, и человек, значит, э, и человек, ищущий работу, был защищен, и работодатель был бы как-то в обиде, потому что э, мы Центр занятости за счет фонда в течение года оплачивал зарплату безработному, который взят на данное место работы. И потом уже на следующий год работодатель выплачивал такую же зарплату, которая определена была на первый год. Сегодня есть компенсация единого взноса. То есть если работодатель, не имеющий каких-то кадровых оттоков на протяжении 12 месяцев предыдущих к этому дню, берет человека на новое рабочее место и платит ему значит, зарплату, ему компенсацию происходит компенсация единого взноса если же значит частичная компенсация взноса может быть если человеку создается новое рабочее место в течение платится три минимальные заработных платы тогда человек отчитывается и мы ему платим 50 процентов этого единого взноса ну, сказать об этом на сегодняшний день мы в этом направлении только работаем, потому что принято постановление в этом направлении. Хорошо или плохо это будет для работодателя, покажет, наверное, время. Но на сегодняшний день мы предлагаем обучение, переобучение, стажировка. Стажировка дает возможность работодателю увидеть человека на рабочем месте. То есть, если мы подбираем из нашей базы данных человека с такой квалификацией, предлагаем работодателю, работодатель вправе посмотреть, как человек справляется с данной работой, или человеку присмотреться, как он работает. А что для людей, которые ищут работу? У вас выше прозвучало, что как бы и для да. них тоже закон предусматривает какие-то позитивные моменты. Для ну, людей, ищут есть. работу сегодня, если он приходит, ему и человек хочет найти работу, ему присваивается статус безработного сразу же в первый день в поисковый период, вот в этот, если ему предлагается вот в течение там, 8 дней работа, которая есть, вакансия, которая у нас не сегодня есть, если человек не подбирает вакансию, он, станов, присваивается статус безработного, выплата начинается пособие на 8 день, то есть такая упрощенная система. Плюс человек, который уходит досрочно на пенсию. Если надо было раньше в старом законе, по старому, вернее, закону, выдержать вот этот 7-дневный срок, и в этот 7-дневный срок прийти, вернее, потому что если ты опоздаешь, вот ты можешь не попасть под это, не, досрочно тебя не отправят на пенсию. Теперь человек имеет полное право не выдерживать этот срок в любое время. То есть придет, и если у него полтора года до выхода на пенсию, мы с ним работаем, если не подбираем вакансии, мы отправляем его досрочно на пенсию. Какая ситуация сегодня на рынке труда корабельного района? Почему спрашиваю? Потому что, ну вот, мне как обывателю, который смотрит со стороны. Казалось бы, благополучный район. НГЗ у вас работает, спецспорт Октябрьский работает, Никотера работает. Пивзавод работает, действительно стабильно работающее предприятие, там есть такие стабильные коллективы, отчисления платятся и так да. дальше. Так ли это на самом деле хорошо, как вот может казаться? Вот знаете, как со стороны руководителя службы занят центра занятости я вам хочу сказать очень сложно. Да работает глиноземный завод, и приятно подъезжать. Вот я вчера меня пригласили на день информирования на глиноземный завод, когда стоит масса очень красивых машин, работающие движение таких вот людей, но к сожалению наземный завод с нами не сотрудничает. У них, у них, наложен мораторий на прием граждан. И мы им предлагаем, они, это предприятие, которое вот, хозяева россияне. И, естественно, все кадры согласуются только вот, с Россией. Берут, конечно, рабочие профессии. Мы предлагаем, но на тех предприятиях, которые вы назвали, и порт Октябрьский, некоторые, да, благодарно руководителям мы сотрудничаем с Ними. но настолько мало вакансий потому что хорошая оплата хорошие условия труда и люди туда с удовольствием идут работать и нет такой текучки кадров а новых рабочих мест к сожалению они на сегодня не создает поэтому вот такая что ситуация с океаном, с океаном значит океан на сегодня предприятие которое ну, набирают они людей. Мы все прекрасно знаем, какая ситуация на океане. Океан не строит корабли, не проводят они такие мелкие судоремонтные работы. Поэтому точно так же у нас мы с ними не сотрудничаем, потому что нет такого активного приема людей. Если еще взять года три тому назад, это было активное и обучение на производстве, и вот прием граждан был на сегодняшний день. Вот но все равно. Хотя вот несколько, несколько стабильно угу. работающих предприятий, и я думаю, в большей части люди, которые там работают, они и живут в большей части в Корабельном да. районе. Там живут, там тратят деньги. Это, наверное, стимулирует самозанятость населения, малый или средний бизнес, или нет? Мы работаем вот с малым и средним бизнесом. Сейчас вот в новом законе также определено самозанятость населения на открытие предпринимательской деятельности. В это стабильно мы сейчас даем людям, обращающимся к нам, если они не подобрали себе вакансию, они могут взять одноразовую помощь на создание своей предпринимательской деятельности. И я вам хочу сказать, активно в этом плане корабельный район работает. И, конечно же, да, вы сказали, это малый и средний бизнес, это предприниматели, которые, с которыми мы, мы активно работаем. Ну, что там греха таить? В основном это торговая, да, да, вот предприятие, если там занимается розничная торговля, это все-таки движение какое-то происходит. Это ресторанный бизнес, бизнес-кафе, вот такого плана. Поэтому, конечно же, мы готовы, открыты для всех, и сейчас активно работаем. У нас увеличилось количество вакансий, у нас мы большее количество трудолю, трудоустроил людей в сравнении с прошлым годом. Активно мы сейчас, конечно, знаете, волкину, э, волка ноги кормят, мы активно встречаемся с работодателями, э, привлекаем больше всего вакансий, потому что не всегда с нами хотят сотрудничать. Я хотела бы очень э, обратиться к руководителям завода. Э, наших супермаркетов и особенно Таврии, они у нас зарегистрированы на территории Корабельного района. Мы хотим подключить и вот, Координационный комитет городской, и Департамент труда, и может комиссию по легализации. Хотя предлагаются им различные формы работы, мы пытались наладить отношения, но как-то категорично с этим нет, мы не хотим. И даже те люди, которые у нас стоят на учете, идите снимитесь с учета, придете к нам, мы вас трудоустроим. О чем то говорит, не знаю. Я не буду, я не праве сейчас обсуждать этот вопрос, но хотелось бы. А, и можно я скажу, хотелось бы, конечно, поблагодарить руководителя предприятия и тот же завод «Янтарь», и завод «Очерет», и завод, значит, у нас есть предприятие «Металлург Юга», и «Рейнбоу», которые с нами активно работают. Мы действительно направляем им людей, и они готовы, и мы их обучаем на предприятии. И э, если брать вот очеред и янтарь, это сезонная работа, но тем не менее сезонные работы ведутся. Если в период мы там можем людей там, в феврале начинаем там, обучать, активно сотрудничаем. Насколько серьезна миграция, скажем так, трудовой рабочих рук вот, между районами города Николаева? Абсолютно активная вот такая миграция, и мы даже сами заинтересованы и предлагаем сейчас, вот согласно закону, транспортная доступность – это вот в пределах всего города. Если не секрет, что люди из глиноземного завода ездят на Намы и на Северный, поэтому мы предлагаем им все вакансии, которые есть по городу. На сегодня это активная миграция, могу сказать. Хорошо. Работа с социально незащищенными категориями населения. Кто подпадает под это определение? Угу. Какие люди подпадают под это определение? Как вы с ними работаете? Согласно нового закона расширен перечень такой категории населения социально незащищенных. Если вот в старом законе мама, имеющая ребенка там до 6 лет, или двух детей до 14 лет, или одна воспитывающая ребенка, то сейчас это один из родителей. То есть если к нам обращается папа или мама, это уже категория социально незащищенных. Это дети-сироты, это дети, это инвалиды, это лица, освободившие то есть из мест лишения свободы, из армии, это наши выпускники, те, которые попадают под категорию социально незащищенных. Категория сложная. Мы работаем с ними. Ну, если вы, может быть, захотели, заходили на наш портал Труд и смотрели вакансии, конечно же, зарплаты не очень высокие. А люди с такой категорией, работодатели, ну, не особо хотят брать. Хотя вот сейчас точно так же, согласно нового закона, работодатели... А, прошу прощения, сохраняется норма, что вот на Турпехе да, да, вот должно сказать, работать 5 определенное количество Да, людей. я хотела сказать. 5% на квоте если раньше вот мы собирали сведения с работодателей потом подавалась это на сессию утверждала то сейчас отдано на отработку самому работодателю то есть сам работодатель свыше 20 работающих человек у него должна быть квота 5% вот таких социально незащищенных граждан плюс кроме инвалидов они должны определять сами, как вот мы, они, конечно, сейчас, надо сказать, активная такая позиция, обращаются, потому что, ну, наверное, проверки происходят, я знаю, у меня в центре я, требования. А, а, что, такой. а вот по поводу инвалидов, вот скажем, наша телекомпания, небольшое предприятие, но более 20 человек работает, вот у нас тоже работает трудоустроен человек с особенными потребностями, то есть эта квота сохраняется Сохра... да, в обязательном да, порядке? Да, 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 вы пополняете свою квоту. Поэтому вам претензий, наверное, не Нет, будет, не как работать. То есть это продолжает да, работать. Да, конечно, и по закону продолжается. В том числе. Да, продолжает работать. Вот вы упомянули также среди социально незащищенных категорий граждан, с которыми вы работаете, это лица освобожденные из мест лишения свободы. Ну как бы тема болезненная для общества. Болезненно. Мы слышим о том, что люди, которые выходят из мест лишения свободы, очень часто не могут социально адаптироваться в обществе, соответственно, вновь совершают правонарушение преступления, но ну и отправляются туда, откуда, собственно, к нам пришли чем центры занятости сегодня могут помочь этим людям? Я хочу отметить особенно, вот, что кабинетом министра Украины принято постановление о создании э, наблюдательных комиссий. Я работала, была в комиссии на областном уровне, и сейчас комиссия на районном уровне возглавляет эту комиссию на областном уровне. Наша уважаемая замгубернатора Иванцова Наталья Борисовна, у нее два заместителя Севапляс Ольга Викторовна Добрыдник, Татьяна Васильевна. Вот Татьяна Васильевна является она вот Николаевская возглавляет от Николаевская общественная организация «Независимая социальная адвокация и правозащита» является ее директором. Кроме того, она является куратором корабельного района. И я хочу сказать: не на словах, я могу подтвердить: вот я отслеживала этот момент. Почему? Потому что первые вопросы, когда были, человек обращается даже в центр занятости, у него должны быть в наличии определенные документы. Прописка по-прежнему важна? Нет, прописка не важна. Уже Но должна не быть регистрация, должен быть паспорт, должен быть код. Зачастую люди, которые выходят из мест лишения свободы, у них нет паспорта. Совершенно И вот этот верно. процесс терялся, много поднималось вопросов, но я хочу сказать, благодаря, наверное, вот все-таки этой наблюдательной комиссии, дело сдвинулось с места. Сейчас приходят к нам такая категория населения, обращаются к нам, мы их и трудоустраиваем, люди открывают предпринимательство. И, но Зачастую это те люди, которые не хотят работать. А если ты переступил порог центра занятости, если даже у тебя нет документов, мы ему предоставляем все услуги консультационного характера. То есть вакансии мы можем им предложить, он посмотрит. Мы ему расскажем, какие услуги есть. Он можем, мы его можем и обучить, переобучить, там, если повысить квалификацию. Мы вот, ознакомились с вакансиями, можем поговорить, встретиться с работодателем. Но такая категория людей — это люди... Люди, которые не выполняют наши требования не посещают семинара они не приходят на приемы по закону мы их там через 30 рабочих дней должны сейчас снять с учета но, либо трудоустроить либо трудоустроить значит вот у нас такая комиссия мы заседает каждый месяц татьяна Васильевна, вот у нас была конечно же плюс преимущество этой комиссии в том что здесь задействованы все социальные партнеры это управление труда и судзащиты это департамент это медицина это образование это вот пенсионный фонд то есть если сидит такая уважаемая комиссия возглавляет ее глава этой комиссии и приходит приглашают на заседание таких комиссий лиц, которые освободились мест лишения свободы, и на данный момент они не работают. Но, по крайней мере, это как-то все равно стимулирует человека, он будет знать, что на следующую комиссию его обязательно пригласят. Поэтому обращаются не так активно. У нас вот за первое вот полугодие, вот уже заканчивается полугодие, таких четыре человека, из них там мы одного трудоустроили, один стоит еще на учете, два сняли с учета, потому что они не хотят вот работать работать. А вот, скажем, Центр занятости представляет себе приблизительное хотя бы количество людей, которые вышли из мест лишения свободы, живут постоянно на территории корабельного района, но не обращаются к вам? Вот, скажем, вот, если... Вы, на самом деле, называете действительно очень небольшие цифры людей, небольшие. которые поработали со службой мы, занятости. Вот на эта комиссия, мы отчитываемся, каждая, там же есть и общественная организация, которая наблюдает за теми людьми, которые выходят. Единственное, что мы отслеживаем и имеем э, на учете такому, к нам приходят э, вот письма, уведомления с колонии о том, что в корабельный район, вот, города Николаева. То есть просто ну, статистические да, зак... мы это, да, это мы. Но за руку ты же его не приведешь в вот, центра занятости. А если они приходят, мы им предоставляем все-все услуги. Хорошо. Ну еще одна тема, которой хотелось бы коснуться а, с представителем службы занятости, она так вот актуализировалась, я не знаю, зазвучала последнее время. А, это возможность для граждан, которые при... Такой пятилетний возраст, получить так называемый ваучер на, на получение, новое получение новой профессии. Как это работает на самом деле? Работает. за этим ваучером к вам может обратиться человек, который имеет статус безработного, либо просто хочет расширить свои горизонты, но трудоустроен сегодня. Как это работает? Значит я считаю, что это действительно в законе очень хорошая статья, статья номер 30, которая определяет порядок выдачи ваучеров. Постановлением Комитета Министров порядок 207 уже утвержден, вступил он в силу, и вот мы вчера в центре занятости торжественно вручили первый ваучер. Ко мне пришла женщина и говорит, знакомьтесь, я будущий министр агропромышленного комплекса. Приятно с таким человеком общаться. Вас кто-то... Вот она говорит, нет, я вот прочитала закон, была на семинаре, это все услышала, мне это интересно. То есть человек, который имеет возраст более 45 лет, который имеет стаж не менее 15 лет страхового стажа и который имеет какой-то квалификационный уровень, это или среднеспециальное образование, будем говорить, базовое выше, или высшее образование, они приходят к нам. И есть утвержден кабинетом министром перечень профессий и специальностей, по которым они могут обращаться. Я сегодня, кстати, к вам пришла не с пустыми руками, я принесла вот такие буклетики ваучерное обучение у нас есть. И вот наша, наш бюллетень корабельного района, там тоже есть такие возможности обучения после 45 лет. И если к вам будут приходить тоже люди, вы можете им предложить. Важный момент. Этот человек должен быть безработным или он Нет. просто должен Нет. Хотя... Этот человек может быть работающим, может быть безработным, может быть просто вот, неработающим. То есть возраст от 45 лет, и если он, будем говорить так, не получил еще посвящение, пенсийное посвящение. Он приходит к нам, и если у него, вот, и, вот мы там уже э, смотрим, ну, на основании, на общих основаниях. То есть, а он какие написал специальности заявление? можно получить? Это рабочие вот, специальности, мы... либо все-таки это высшее образование? Это рабочие, это рабочие, и это среднее, это раб высшее образование это и программное системное обеспечение это компьютерные мрежи это и, и, и джеляр и вот ремонт автомобиля то есть различные есть еще а приходит, на базе каких учебных заведений как значит все есть перечень учебных заведений сегодня мы не только в николаевской области но и в украине человек может сейчас есть такие вот, вот у нас уже интерес, заинтересованы и в херсоне и в одессе то есть обращаются вот сегодня задала мне женщина позвонила и говорит, я уже обучаюсь. И мне 45 лет уже есть, 15 лет страхового стажа есть, и я уже обучаюсь. Я попала вот такой, знаете, врасплох она меня застала. говорю, подождите, сейчас мы подумаем. Ну и вот на сегодняшний день ну, оказалось такого, такой специальности в перечне, который утвержден кабинета министров, на сегодня нет. Поэтому, я говорю, если для вас не, не столь принципиально вот получение, все-таки стоимость обучения – это у нас 10 минимальных заработных плат. Это на сегодняшний день, на 1 января 2013 года составляет 1147 гривен, соответственно, 10 минимальных зарплат – 11470. Да. Те люди, которые имеют среднее специальное образование, хотят получить выше, они должны сначала получить бакалаврат. И им, если же вот стоимость ваучера превышает стоимость обучения, стоимость обучения превышает стоимость ваучера, тогда человек или же работодатель доплачивают и человек получает образование. А сроки определены в течение которых действует ваучер? Ну скажем, образование должно быть, должно быть получено в течение года, либо вот полугода, если человек, либо месяца. В течение вот вчера человек у нас получил ваучер. Сначала он напиш, написал заявление. Служба занятости в течение семи рабочих дней должна отработать, проверить его страховой стаж, то ли подпадает он под этот самый. Посмотрели мы, значит определился, определился уже человек со специальностью или с профессией. Вот сейчас у нас зовут Акьян, кстати, очень хочет, мы посмотрим, может, есть такие люди, которые газосварщиками хотят быть. Потом мы значит, уведомляем человека, после получения ваучера должно прости 90 дней. Вот в течение 90 дней человек уже с учебным заведением сам заключает договор. И когда уже, то есть он прошел вступительную кампанию, он поступил в ВУЗ или там зачислен на обучение, заключен договор, тогда уже учебное заведение дает нам копию договора и значит, уже свой расчетный счет рассчитывает стоимость обучения, мы перечисляем деньги на учебному заведению. Уже за учебный процесс, за выполнение труда Договора отвечает учебное заведение. И если есть какие-то нарушения со стороны человека, тогда вот они тоже -то нас уведомляют, и мы тогда уже решаем вопрос по этому человеку. Но не стоит сейчас вопрос, например, если человек вдруг поступил, какие-то там происходит у него какая-то ситуация, то ли заболел. И приостанавливается обучение на сегодняшний день. Нет механизма возврата денег с человека. Есть только механизм возврата денег с учебниками заведения. То есть учебное заведение должны навернуть разницу за обучение, которое мы оплатили из фонда общеобязательного социального страхования на случай безработицы. Но из того, что вы выше сказали, я так понимаю, что... Несмотря на то, что информации об этом много, но люди пока не очень обращаются за этой услугой. Или я неправильно вас Вы знаете, обращается много людей. Но я вот вам хочу сказать, спрашивают об этом. И конечно же, мы записываем все вот консультации, которые, вот я говорю, у нас лежит журнал такой, мы записываем все консультации буквально. Люди обращаются не только после 45 лет, и после 35, после 40, ну, активные такие. После 45 лет, конечно, есть категория людей, которые готовы и активно будут учиться до выхода на пенсию. Ну, в основном, такой активизации пока нет. Поэтому мы трубим на каждом шагу об этом. Рассказываем вот, где это только возможно. Мы стараемся рассказать о вас. Об... Поэтому мы приглашаем, быть... пускай приходят, да, пожалуйста. Мы всегда этом, рады вас видеть. Собственно, об этом подводя разговор, итог разговору. А, ну, я так понимаю, что если у кого-то из наших сегодняшних зрителей возникла необходимость уточнить какую-то информацию, то за ней можно обращаться. Центры занятости, да, по, месту Центр занятости по месту жительства в Центр занятости Корабельного района. Мы всегда рады вас встретить, всегда рады вам помочь, выслушать, дать вам консультацию, информацию по телефонам 25 92 72 94 и 25 51 59. Это то, что касается ваучеров. А вот первый телефон, это мой телефон, по любому вопросу обратитесь, и наши специалисты дадут квалифицированный ответ. Людмила Григорьевна Алпеева, директор Корабельного районного центра занятости, была сегодня нашей гостью и та ответила на наши вопросы. Дякую, на краще. успехи вам. До Спасибо большое.